Чотирьох донецьких волонтерів визволено з полону бойовиків. Цю інформацію новинам першого підтвердив активіст Генріке Менендес, волонтер з організації відповідальні громадяни. Його колег терористи, захопили вчора в центрі Донецька, коли ті розвантажували гуманітарну допомогу. Серед бранців двоє ще й журналісти. Є брати тобто, це є брати Шибалови. Євген Владскор, дзеркала тижня. Военная полиция для проверки документов, которая немного затянулась, и люди были вынуждены переночевать в одном из мест, в котором содержат задержанных. После того, как эта процедура закончилась, когда проверяющие получили подтверждение, что мы действительно волонтерская группа, мы те, за кого себя выдаем и занимаемся исключительно гуманитарной деятельностью, после этого наши волонтеры были отпущены, им было возвращено все личное имущество, автомобили и так далее, поскольку из-за праздников возникла некоторая путаница, на месте и из-за этого это могло просто сам процесс удлиниться. К счастью, нам это удалось все сбежать, и люди уже вернулись домой.